Ты злишься, а кот прячется. Ты грустишь, он лезет на руки. Он читает твое настроение. Но как? Первое. Энергия и язык тела. Кот не понимает слов, но видит все: сжатые кулаки, сутулые плечи, резкие движения. Гнев для него – угроза. Печаль – приглашение к утешению. Второе. Звуковой анализ. Твой голос на высоких и низких тонах для кота разные сигналы. Например, радость или раздражение. Он связывает их с последствиями, лаской или игнором. Третье. Запах эмоций. Стресс, страх, счастье меняют твой запах из-за гормонов. Нос кота – детектор лжи для твоего состояния. Вывод – он не понимает речь. Он считывает комплекс, позу, голос, химию тела. Так что ваш разговор с котом – это самый честный диалог. Вы говорите телом, а он – ответным действием.